Чтобы Азаенко вот эту фигню сделали, завезли, включается вот это. И давайте тут по буду. Не, погодите, давайте подскажу все-таки. Первая буква. Тут не такая буква, другая. Первая, вот эта буква. Вторая, вот эта буква. Третья, вот эта буква. Четвертая, вот эта буква. Вот. 7, 1, 6, 5, выйти. На царя надо открыть дверь. А их мы еще не смогли. Дверь открыть. Сначала можете по-другому, но вот. Черт! Что это за шум? Вот это. Любая вещь может там быть. Любая. Когда маньяк идет, срочно закрывайте дверь. Вот закрыть. Закрыть.